Нам понадобится хлеб, говяжья вырезка, салат ромен, немного горчицы, сыр Филадельфия, помидоры черри, сухое орегано, оливковое масло и, конечно же, авокадо. Все, явности, можем приступать. Можем приступать. Первым делом нужно подсушить хлеб. Одним нажатием пальца включаем нашу чудо-плиту. И подсушиваем хлеб до золотистого с двух сторон. Треба почекати доки патели нагреется, ще можно одразу выкладывать? А, можно сразу ложить, потому что она начинает греть очень быстро. От того она и чудо плита. Хлеб подсушивается, тем временем подготовим наши карпаччо. И стилятни. Часть вырезка, мясо говядина. Угу. Сколько мы берем и на сколько порции этого а, Нам достаточно 100 грамм, и хватит нам этого количества на целых внушительных два сэндвича. Угу. Так, нужно нарезать очень тонко. Дим, а почему ты убрал самую яловичину? я как порезать так, чтобы вот э, эти вот волокна не втратили товарный выгляд? Именно потому, что она э, диетическая в первую очередь, э, наиболее насыщена всяческими э, полезными в сыром виде, кстати, замечу, э, веществами и э, из остальных видов мяса она усваивается наиболее легко. Красота, отлично. Я снимаю хлебчик, правильно? Да. Вот мы нарезали кусочки мяса. Ну что ж, э, теперь нам нужно заправить должным образом э, наше карпаччо, чтобы оно было подготовлено уже э, к приготовлению сэндвича. Угу. А может, вот тем часом ты изгадаешь историю сэндвича и расскажешь нам, чему он так называется? Сэндвичу уже более 250 лет. Ого. Как блюду. Основоположником этого блюда является некий английский граф Сэндвичский. Во время игры в карты он попросил своего лакея принести ему два куска хлеба угу. и между ними положить кусок розбифа. Угу. Так, собственно, родился сэндвич. Круто, услухай. Так, а я тем временем посолил, поперчил, посыпал. Перетирая в пальцах обязательно, для того, чтобы раскрылись все э, вкусовые оттенки этой специи, перетер орегано сухой. И мы заправим еще немного оливковым маслом. И обязательно несколько капель лимона. Следующий ингредиент это болгарский перец. Небольшой его кусочек. И порезать его нужно тонкой, но длинной соломкой. Так, ты берешь так, салат ромен. Ромен. Мы возьмем листья поменьше, которые находятся в середине пучка. Угу. Вот, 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 вот. Самое красивое. Еще мы возьмем авокадо. Его нам нужно порезать красивыми полосками почти как перец, только шире. Ты знаешь, Дим, я никогда раньше не пробовала сэндвич из авокадо. Мне очень интересно, что самое за нотку он привнесет у наш с тобой сэндвич. Как это может показаться не странным, но именно в наш сэндвич авокадо привнесет ореховую нотку. М -м. Да, и он э, добавит еще питательности, так как содержит большое количество жира растительного происхождения. Три вот таких вот четыре, может быть, кусочка на один сэндвич вполне достаточно, а мы же делаем два, значит, тогда отрежем еще. Я хочу обратить, дорогие друзья, ваше внимание на то, что мы минимально обрабатываем термически наши продукты для того, чтобы наш сэндвич все-таки оставался наиболее полезным и легко усваиваемым вашим организмом. Последним этапом в подготовке нашего сэндвича будет нарезка помидоров в черри. Так. Мы их нарежем. Красивыми шайбами. А почему мы не можем использовать обычные томаты, а радуешься самым черри? Ты знаешь, есть такие райские яблочки. Знаю. Вот в одном маленьком райском яблочке э, полезных веществ столько же, сколько в одном большом яблоке. Mm -hmm. Концентрация И... подвышена. Именно. Mm -hmm. И вот... Можно сказать то же самое о помидорах черри, что в одном маленьком помидоре черри полезных веществ практически столько, сколько в обычном взрослом помидоре. Теперь нам нужно это все собирать. Давай. Вот мы возьмем для этого Герчицу. Герчицу и сыр Филадельфия. А можно чем его заменить, если нет в наших широтах сыра Филадельфия? Можно. Можно взять э, некислый э, творог mm -hmm. домашний и перетереть его через сито, э, добавить туда немного сливок и довести его до вот этой вот консистенции. Mm -hmm. И мы получим э, довольно неплохой, а э, по качеству очень даже и хороший эквивалент сыра Филадельфия. Так. Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми не беремо ані кетчупу, ані майонезу, як це е, зазвичай відбувається у якихось вуличних кафешках. Діма наполягає на тому, що нам знадобиться гірчиця і е, Філадельфія. Чому так? Сир він в будь-якому випадку живий продукт. Добре, ось у нас є тарілка, є хлібчик. Ми його викладаємо, правильно? А, ну, спочатку нам потрібно його намазати. Значить, давай по одному. Да, Я один намажу от тильною стороною ложки, чим mm -hmm. удобно. Мажеш. Не стесняясь, обильненько кусочек угу. хлеба. И вот в таком количестве, здесь около 20 граммов, мы намазываем еще один кусок хлеба уже с сыром Филадельфия. Ох, как это аппетитно выглядит. Так. Красота. Дим, э, не буду лукавить... Є така інформація, що кожен з нас частенько, ну або принаймні регулярно, забігає таки у фастфуд, і їй щось шалено смачне, але таке саме. Шкідливе. Скажи, как минимализовать шкоду вид фастфуду? В первую очередь, заказывать нужно небольшие порции. Нужно научиться говорить нет огромным сэндвичам и гамбургерам. Еще очень важный момент нужно есть при ярком свете. Наукою доказано, что человек при ярком свете съедает значительно меньше, чем при туском освещении. А я еще до напоев в фастфудах. В первую очередь, сладкие газированные напитки нужно заменить холодным чаем, без сахара, со льдом, а обязательно фруктовые соки. Желательно свежие отжеты и, конечно же, минеральную или обычную воду. Что мы робовым дали? Мы начнем уже складывать наш сэндвич. Начнем мы этого с салата. И вообще, я считаю, что в фастфуде очень важно использовать как можно больше свежих овощей. И, да и вообще, придя с желанием съесть гамбургер, нужно себя немного пересилить и заказать все-таки салат. Передаю тебе следующий ингредиент. Его нужно обязательно положить поперек. Нашего салата. Тем самым он послужит еще связкой. И э, что могу еще сказать насчет этого салата? То что э, когда мы его будем э, употреблять, можете не переживать о том, что хоть один кусочек с него упадет. Он складывается именно так, чтобы его было удобно есть, и чтобы он совершенно не потерял ни своей формы, ни своего содержания. Прекрасно. Следующий этап это мясо. Ура нарежьте. Вот здесь все просто. Вот эти вот кусочки мы просто сворачиваем такими э, импровизированными, совершенно не обязательно там какими-то ровными, но важно, чтобы трубочками. И укладываем уже в поперечину, скажем так, этому перцу. Uh -huh. Давай будем делать это вместе. Теперь помидоры черри. Uh -huh. На наш хлебушек с сыром Филадельфия. Красивенько. Укладове часто у закладах швидкого харчування подають е, сендвічі з всілякими гарнірами. Що порадиш ти? Ну, я бы посоветовал э, отказаться от картофеля фри и заменить его на печеный картофель. Печеная еда значительно полезнее и совершенно не содержит канцерогенов, которые выделяет э, масло, в котором жарится картофель фри. И мало того, этот печеный картофель можно заказывать совершенно с разными соусами по личному предпочтению. Мы еще немного приправим солью, перцем и оливковым маслом очередной наш слой. И вот теперь как раз-таки мы приступаем к складыванию. Так. Этот слой кладем сверху этого слоя угу. и вот как раз-таки кусочек хлеба укладываем сверху. Вот так его хорошенечко прижали. Есть. Теперь мы его разрежем. Чистая тарелка готова. В этом случае э, важно придавить сэндвич для того, чтобы э, ингредиенты хорошо пропитались между собой, и как раз он как бы слепился и не разваливался впоследствии. Дивлячись на эти сэндвичи, аж свербить готувати их детям у школу, человеку на работу, бо что не только аппетитно выглядит, а ще и корисний. Легкий, ненавязчивый декор с помощью маленьких листиков петрушки, дабы логически завершить подачу нашего блюда, обязательно мы добавим красивых штрихов. Ну что же, дорогие друзья, самый рейтинговый хит фастфудов сэндвич с Карпач и селятины готов. Разминаю свой артикуляционный аппарат для пробы. Ровно 8 минут нам понадобилось на приготовление сэндвича с карпаччо и селятиной. Так что теорию о скорости приготовления мы подтвердили. Остается только доказать полезность его вкусовые качества. Меня больше хвилюет, чи он тому потому что дивиться уже нет сил. Я беру себе... Выбирай кусочек. ...наибольший классный шматочек, на мой взгляд. Придерживая его здесь рукой, вот угу. так вот таким вот. Концом направляешь его к себе. И вот абсолютно прижимая его, хорошенечко не стесняясь. Вот кусать это уже насколько позволит аппетит. Такой с горчичкой и такая скула Филадельфия. Дима, це так смачно, что навіть не схоже на бутерброд, а схоже на какие-то диетичное харчування. К этому мы и стремились, чтобы он был максимально вкусным, удобным, полезным и быстрым в приготовлении. Дорогие друзья, советую вам наполнять ваши сэндвичи совершенно разными ингредиентами. Будь то даже морковка или клубника, важно, чтобы они сочетались, были оригинальными, вкусными и обязательно полезными. Сендвічі з Карпаччо. Підсушіть хліб на сухій патильні з обох сторін. Наріжте яловичину, додайте сіль, перець, орегано, оливкову олію та сік лимону. Наріжте перець, авокадо та помідори. Намастіть дві скибочки хліба гірчицею, а інші дві сиром. Покладіть салат, перець, м'ясо, помідори, авокадо. Додайте сіль, перець та оливкову олію. При подаче разрежьте сэндвичи навпіл и декоруйте листьем петрушки.